Тишкин. Так, Тиша меня провожает, когда я иду на работу. В свой домик залазит. Так он обычно еще мевчит. Сейчас смутился. А вот у меня тут пальма растет. У нас на улице парень продавал вот такие пальмы. Ну, на несколько листиков. Ну, распродал за выходные. А такие, что не забрали, он бросил. Ну, это была такая, вот у нее почти все листья срезаны, и 2 листка торчало. Она еще ночь на холоде постояла, я ее занесла. Ну, вот эти 2 листка, они уже пропали. И она вот так вот стояла, просто такой вот ствол лысый, без листьев. А потом вот, понемножку уже пошел такой побег. Вот, думала, что 1 лист развернется, а здесь вот даже несколько листьев как-то сразу. Или это 1 такой? Мне кажется, несколько. А может, это и 1 лист. Не знаю, посмотрю. Ме? Кто сказал ме? Тишка? А с утра ты мурлыкать уже не хочешь. Раньше мне под кофе мурлыкала, теперь уже не хочет. Зато когда мне выходить, он вот так сидит, лапки на меня ставит, мевчит, чтоб не уходила. Кривушка. Вообще играть перестал. Разленился. Тихо, давай играй. Бока отлежал себе в шкафу. Да, ты хочешь, чтобы птичка тебе сама в рот залетела и ловить не надо, да? Да, с тобой можно попугаев держать. Тихо, ленивый. Там за туманом Днепр. Теперь у нас каждые выходные стал густой туман появляться.